Тема нашей сегодняшней пресс-конференции ⁇ это как бы резюме по э, деятельности Опоры за последний месяц и наши планы на день выбора. Э, опора, э, вы уже знаете, занимается с начала лета э, мониторингом ситуации вообще э, по Украине предизбирательной избирательной компании в целом и ну как бы основной деятельностью основная задача есть это фиксация э, нарушений э, классификация их то есть понимание э, как бы дать независимую оценку реально тому что происходит сейчас э, в поле избирательной кампании. то есть в принципе сейчас грубо говоря, финишная прямая, этот месяц был в избирательной кампании, и эта вот, финишная прямая, она характеризовалась, в принципе, я думаю, не только ну, как в Кировоградской области, в Кировограде, но это по всей Украине, это был всплеск э, медийной, уличной агитации, внешней рекламы, э, то есть, ну и, соответственно, как бы нарушений в этот период было тоже очень большое количество. То есть основные тенденции как бы, компании, которые уже отмечались, это использование административного ресурса, различные форматы подкупа выборцев и масштабные порушения ведения агитации. Если смотреть в разрезе Украины, вы можете видеть на тенге. Административный ресурс по Украине за последний месяц было зафиксовано 457, ой, это в общей сложности, а в жовтне это 159 выпадков. То есть реально их может, могло быть больше и, ну, скорее всего, их больше. Просто опора не занимается тем, что ну, как бы, там, заявляет какие-то там нарушения, которые там просто там, слухи, какие-то там додумывания. Мы стараемся, чтобы все наши зафиксированные нарушения были подтверждены там, фотоматериалами, видеоматериалами или какими-то там комментариями, то есть, ну, чтобы максимально были они обрунтованы, скажем так. Следующий вид э, э, нарушений, который был замечен, это питков и То есть можем увидеть, что ну, как бы он строит по рейтингу после административного ресурса. Третий по рейтингу... Следующий э, вид это предсказание ведению Агитации. То есть, в принципе, наиболее э, как бы наиболее массовые нарушения это Харьковская, Херсонская, Донецкая, Киевская область. То есть ну, говорить о том, что в Кировограде, там, в Кировоградской области этих нарушений нет, ну они есть. Но если сравнивать с теми областями, э, то их там два три раза меньше. Поэтому Кировоградская область не есть лидером по нарушениям всех типов. Ну, как бы, в принципе, если брать Кировоградскую область в разрезе, то, опять же, наиболее концентрация идет от 99 округа -го в город Кировоград. Где, как бы, наиболее потали идут мощные. Вы сами там, ежедневно видите там, новые виды там, черного пиара, каких-то новых там, агитационных листовок но в рамках всей Украины, то есть Кировоградской область, скажем так, не в лидерах далеко не в лидерах. То есть сейчас я я расскажу вам о том, что мы будем делать в день выборов, потому что ну, как бы наша деятельность до дня выборов она была более понятна, ее можно было видеть там в ЗМИ, наши информационные сообщения в день выборов. Опора будет проводить э, параллельный в подрах, э, голосе. Э, то есть, в принципе, э, эта методика в Украине ну, да, ну, как бы широко не использовалась. То есть у нас широко использовалась методика экзит-пола. Можно следующий файл. То есть ну, экзит полы, ну, как бы всем это понятно. То есть стоят люди возле участка, которые опрашивают людей, которые проголосовали с целью выяснить, за кого они проголосовали. То есть, э, эта методика, отличие этой методики какова? Если пол по Украине покрывает в среднем где-то 400 избирательных участков, то э, опора на этих выборах покрывает тысячи участков по Украине. То есть, это конкретная выборка, э, случайная статистическая выборка, при помощи которой, то есть если экзитпол реально покрывает где-то 16-20 тысяч человек, респондентов опрошенных, то статическая выборка она покрывает где-то 2 миллиона избирателей. То есть намного обширнее хват и намного точнее идет результат. За счет чего это делается? Экзит пол работа идет с избирателями возле участков. То есть человека остановили, пожалуйста, ответьте, за кого проголосовали человек может сказать неправду, как вариант. Потому что его там, ну, он же не знает, когда эти данные идут, правильно? То есть он может собрать. Э -э, люди, э, наша методика, она основывается на результатах протокола. То есть, э -э, как только в 8 вечера закрывается, посчитались протоколы, наши наблюдатели будут отправлять смс-отчеты с результатами э -э, этих, э -э, ну, как бы, с а -а -а, этого протокола. И в, онлайн, как бы в живом режиме колл-центр, э, программа онлайн обрабатывает эти данные, то есть на утро у нас уже будет результат реально, э, ну, по, этой, по, по нашей статистической выборке, результат выбора по Украине. То есть, э, в принципе, по прошлым выборам, по президентским, когда мы делали аналогичную методику, первый раз мы ее использовали, мы дали самый первый результат по Украине, и похибка этого результата была наименьшая. То есть мы дали наиболее точный результат. ЦВК определенного результат с опозданием, по-моему, 4 или 5 дней. Поэтому то есть, как бы методика себя оправдала. По, если говорить конкретно по Кировоградской области, то на эту выборку попало всего лишь 28 дельниц. И ну, сказать, то есть, есть, ну, эти дельницы разбросаны в случайном порядке. Какие именно эти дельницы, это там наша коммерческая тайна, скажем так, но э, переставлять, например, то есть ну, мы не, не мы не имеем права, то есть если вот как выборка посчитала автоматика сработала, сделала выборку, если бы нам пришлось переставить хоть одну дельницу, то есть которая нас не устраивает или нам неудобно, нам бы пришлось заново генерировать всю выборку по Украине, то есть мы не имеем права там рядом дельницу брать или там в одной школе, например, три дельницы, да, мы взяли какую-то одну из них нет. То есть, все должно быть четко, и благодаря этому получаются такие, как бы там, достаточно точные результаты. Плюс, э, кроме э, людей, которые будут стоять на дельницах, у нас будут еще работать мобильные группы, по каждому округу у нас будет отдельная группа э, работать, которая будет совершать объезды по участкам, как бы наблюдать за тем, что вообще происходит на улицах. Ну, то есть, смотреть за тем, чтобы... как бы не было в день выборов каких-либо там нарушений, которые обычно там присущи дни выборов. То есть это подкуп выборцев, там возит дельниц, там карусели, э, ну, порушение голосования уже на самих дельницах. Очень много, скажем так, э, бывает, ну, было замечено там до этого э, на выборах. Ну, то есть, когда на дельницах очень... Как бы, Бывают недоработки, недочеты, то есть работников там, личной выборочной комиссии, когда, например, там, забывают или опломбировать урну, или выдают без паспорта, например. Там. Ну, особенно это в селах очень сильно присуще. Когда в селе люди друг друга знают, приходят голосовать, сидит член комиссии тоже с этого села, понятно, что он его знает. Но процедура должна быть процедурой. То есть человек должен предъявить паспорт, причем как получить бюллетень. То есть, ну, и вариантов, когда человек приходит и просто его в лицо знает, ну, это уже есть нарушение законодательства. Хотя, по сути, человек, да, это он. Он живой, настоящий, его знает, ну, как бы, все должно быть по закону. Поэтому, как бы, в принципе, это как бы основа нашего Основа нашей работы на день выборов. И 29 числа у нас уже будет 3 часа дня здесь пресс-конференция, где, я думаю, мы дадим уже результаты, те, которые у нас получились в ходе нашей работы. Я думаю, если мы зафиксируем какие-то нарушения, мы тоже сразу их покажем, там, фото, видео, материалы. Ну, то есть весь день работы 28 числа мы 29 вам представим интересно. Вот так. Есть какие-то вопросы? А, да, кстати, у нас еще, забыл я сказать, сейчас в онлайн-режиме работает мапа порушень на нашем сайте. Запой пока. Мапа порушень, которая, на которой фиксируются все, все нарушения по Украине сосредоточены. И Соответственно, в день выборов тоже на эту мапу порушений оперативно будет поступать информация. Поэтому, если кому интересно, вы можете заходить на эту мапу порушений в день выборов и вы там будете видеть информацию, которая поступает ну, к нам со всех там пяти округов. Мы сразу оперативно оперативном порядке будем вывешивать на сайт. Поэтому может вы что-то увидите там интересное уже там, до 29 числа. Если есть какие-то вопросы, я готов ответить. Можно открыть это выбор я, я, просто хочу уточнить. Николай, ну, хау тут особо его не мая, мы так 2002 год, в общем-то, проводили такие выборковые таблицы, мы проводили, а механизм уже не работает, видите? А первый параллельный в Галафи был в Кировограде в 1998 году. Это для информации. Но mm -hmm. no, это в разрезе только области он был. Mm -hmm. Или по всей Украине он делал? Первый параллельный педагог Галафи в Украине был на, на округе в области Кировограда. Oh, это параллельный. только на конкретном округе. А. Потом он уже начался по Украине и начался и параллельный педагог Галафи с Выборочкиной пирамидой. Но я хотел бы в почувствовать, что такие... Інформаційні порушення, які вот, ви зафіксували, пов'язані вот, с округами 5 округів, які достатньо на які можна звернути його, увагу. Я думаю, ми всі порушення підготуємо конкретно на 29 -е число. Потому, что вы, сейчас, вы понимаете, все-таки 29 числа, когда в 20 часов будет объявлен у нас по области, по месту и по нашему острову будет экземпляр Я не понял, у вас вопрос какой? Вы хотите, чтобы я сейчас озвучил более-менее порушения, которые были э, в, да, да, по порушения, за этот период? до дня выборы, вы э, До дня, просто сводный отчет, ну то есть если я сейчас буду вам делать доклад, это там 3 часа мы можем это... здесь содержаться. Я могу выслать в электронном виде, если вам интересно, э, сведенный шезвид с полностью со всей информацией и со всеми нарушениями, потому что как бы их масса, то есть там и черные пиары, и судебные процессы, которые мы там знаем, были, то есть по нарушениям, ну, была пресс-конференция вашего головы, опоры, айботок, да? Там не прозвучало ни одного округа, я просто из Кировоградской области, мы слухаем, Нет и так далее, что мы бачили. Мы не бачили, там помышленники, Керів... ну, я им не допорю, что она в общем-то не назвала, но я же там... Ну понимаете, кроме вот этой статистичной выборки, опора еще делает стопроцентное покрытие округів наиболее проблемных в Украине. В Кировоградской области, если там на фоне других, да, то есть наиболее там лишнее, то есть, например, 24 округ там в Днепропетровске закрывается 100% нашими наблюдателями. У них будет другая задача, это не будет выборка статистичная. Это будет просто мониторинг ситуации, потому что округ достаточно проблемный. То есть было выбрано, ну, потому что как бы понимаем, что бюджет там ограничен, да, то есть мы не можем закрыть там своими наблюдателями все участки по Украине. Поэтому было выбрано наиболее проблемная круга по Украине. То есть сравнивать, если мы скажем сейчас у Кировоградской области, наиболее проблемный 99 округ. Потому что в нем наиболее, наиболее большое количество сосредоточено было ну, как бы и нарушений, и борьба здесь была наиболее там, острая. Да? Но если сравнивать в рамках всей Украины, то вот это вот накал страстей здесь, по сравнению там, с теми кругами, которые будут закрываться полностью, он ниже. И поэтому как бы стопроцентное покрытие будет делаться только вот здесь. там Ирпень, насколько я помню, Днепропетровский, 24-й в самом городе Петровске. ну там, я уже точно не помню, но вот эти Поэтому вот так Ну, как бы есть как да, вы да. Контакт не вас В принципе, да. да, если вы будете в день выборов какие-то там замечать нарушения, то есть какая-то информация будет поступать, вы можете оперативно нам звонить, информировать, мы будем выезжать на место, то есть как бы, ну, фиксировать факты там нарушений какие-то там ситуации будут нестандартные потому что день выборов это не только там нарушения ну и всякие там ну, разные инциденты могут быть там, от простого хулиганства до просто есть там любители которые там берут себе на память не выносят сейчас. еще есть тоже нарушения как бы а потом технічна виборча комісія до трьох часов ночі вважається, не можуть знайти один бюлітин. Бюлітин. Ну, колекціонер. Дмитро Сніченко, партія Дару Далек Бачка. А таке питаннячко. Від чого залежить, чи розміщуєте ви на своєму сайті обов'язку новину про порушення? Чи не розміщуєте? Новини про порушення. Основи, ну, як би, то, что охора может сказать, что это нарушение, Есть подтверждение этого факта, то есть обоснование. Если мы конкретно понимаем, что, да там, нам люди присылают какую-то информацию, то есть мы не можем ее вот так просто не проверив вешать на сайт, там или давать другим информационным агентствам как факт нарушения. То есть до того, как дать этот факт нарушения, мы должны разобраться с ним, то есть получить или документальное подтверждение если это судебное какое-то решение, там, копию судебного решения, если это какой-то факт, который там был зафиксирован в фото или видео, то есть фотографии или видео, то, что было э, яркий, э, ну, то есть, и опять же, мы должны взять, э, ну, понимать позицию, там, двух, если это две или там, три конфликтующие стороны, э, позицию каждой стороны. И бывают такие ситуации, когда, э, ну, факт нарушения якобы он есть, да, там, то есть плитки чутки, да, оно есть, вот оно сейчас. Но процесс раскручивания этого клубка может занимать там и неделю, и две. То есть там мы звоним какой-то штаб, например, «Доставьте нам, пожалуйста, информацию или подтвердите нам информацию, такую-то или такую-то. И подтверждение этой информации может идти два или там, четыре дня. Если, ну, понятно, кому-то неудобно, неудобны эти вопросы, или они хотят просто на них отвечать, они просто затягивают. Сідвісно, і не можемо цю інформацію. Ну от конкретний приклад по кандидату від удару по 99 му офису Максиму Кідерку було прийнято ну просто смішне судове рішення про те, щоб заборонити йому агітувати за свою партію, яка його писула. Ми надіслали відповідно і копію судових рішень і. Це новина вже всю Україну, і Уніан, Уніани, Українська Правда і багато інших всеукраїнських видань. А на опорі, навіть коли ми документально все таке Ви, випало напросили вчора, або позавчора, я насколько помню я вони діло. А були якісь матки тиски на вашу організацію з боку політичних партій? Ну от. Разве такого характера не только? Ну, это максимальные методы тиску, які были зафиксированы. Да, ну то есть как таковых метод тиску, да, там, или от политических організацій, или там от силовых структур, там ну путь вид кого по Кировградской области фиксованы на поду. Ну по Україні. Ну, как бы, я не могу отвечать за всю Украину, я не координатор всей Украины, то есть координатор области. Тебе Поскольку... говорю сказать, про канадские недоск... наблюдатели приехали к нам, не приходят, такая тучная, и приходят, женщины отдыхают, кучные, отцелить выборщие демитки, и на вас тиску не было. А она говорит, так хочется, чтобы у меня кто-то никто не Наверное, так, да, если визитки нам нужны, подходите. И э, мы на разбросим. Аня, у вас есть? Да, email? присутствующий? То есть, еще вид общий там большой объемный файл. Если кому интересно, мы можем сейчас. Да. Мы сегодня разбросим, раскинем. Если кому-то надо просто дайте еще свой имейл. А Кировограде, точка опоры в Кировограде, Где вас Газета. Или. точка опоры и опоры. А, точка опоры, потому что у нас есть издание, точка опоры. Которое периодическое здание, которое выпускается. Офис в Кировограде у нас нет в офисе. Центральный офис у нас в Кривом Потому что раньше занималась партнерская организация мониторинга, теперь как бы... Ну, Это мафия, Криворожская мафия. мафия.